Всем привет, вы на игровом канале Паша Кинга, и сегодня с вами посмотрим на игру под названием Halo The Master Chief Collection. Это будет в итоге сборник, да, где, грубо говоря, эпизоды будут выходить по очереди. Сейчас доступен только один эпизод, и называется он Halo Reach. Я, если честно, не играл никогда в Halo. Я знаю, что это прям гордость Microsoft, да, как... то ли издателя, то ли вообще разработчика. Не знаком со вселенной. Может быть, сейчас познакомлюсь, вообще влюблюсь в нее и поиграем в старые какие-нибудь части. Ну, давай начнем. Графа на максимум. Я насколько знаю, тут с русским языком какие-то проблемы. То есть он только вот в меню, по-моему, и будет доступен, а в титрах его не будет. Если это так, то это вообще очень плохо. Давай проверим. Быстрый старт на обычной сложности. Но это шутан. Насколько я понял, это переиздание старой игры, но я могу ошибаться. Интересно, графика тоже старая? Или это полный такой, ну... как сказать? Не ремастер это, а ремейк. Сейчас проверим. Я знаю о главном герое, мастере Чифе, да, то, что он, по-моему, так же нем, как и Гордон. Рич. Богатство же вроде, да, переводится? Нет? Да не, ну графа современная вроде. Или нет? Нет. Июль 24 июля 2552 года. Это доработанная старая графа все-таки. Ну да и фиг с ней. Ни одной графой. Как говорится, ни одной графой. Contact with Visegrad relay was lost last night. All signals flatlined at 2600 hours. I responded with trooper fire teams, which have since been declared MIA. And now you're sending us. The Office of Naval Intelligence believes deployment of a Spartan team is a gross misallocation of valuable resources. I disagree. Commander. So that's our new number six. Cat, you read his file? Only the parts that weren't covered in black ink. Anyone claim responsibility, sir? Oni thinks it might be the local insurrection. 5 months ago, they pulled a similar job on Harmony. Hit a relay to take out our eyes and ears, then stole two freighters from dry dock. That cannot happen here. Reach is too damn important. I want that relay back online, Noble One. Sir, consider it done. Then I'll see you on the other side. Holland out. Lieutenant. Commander, sir. I'm Carter, Noble Team's leader. That's Cat, Noble 2, Meal and George 4 and 5. You're riding with me, Noble 6. Я не забыл. Not gonna lie to you, Lieutenant. You're stepping into some shoes the rest of the squad would rather leave unfilled. Me, I'm just happy to have Noble back up to full strength. Just one thing. I've seen your file, even the parts the Oni sensors didn't want me to. I'm glad to have your skill set. But we're a team. That lone wolf stuff stays behind. Clear? Got it, sir. Я не забыл включить субтитры, их просто тут нет. Reach. Я же прав насчет Рича, нет? А, Рич это досягаемость. Фу ты. Да, Рич богатый по-другому пишется. Так, компания на границе возникла чрезвычайная ситуация. Эталонное время 15, эталонный счет. Ага. Почему не добавить русские субтитры, я не понимаю. Listen up, Noble Team. We're looking at a down relay outpost 50 clicks from Visegrad. Нет, я сейчас перепроверю. We're going to introduce ourselves to whoever took it out, and then Cat's going to get it back online. Get me under the hood, Commander. Sir, why would rebels want to cut off Rich from the rest of the colonies?
You got a chance, maybe you can ask him, George. Commander, we just lost our signal with HQ. Backup channels. Searching. Nada. Can't say what's jamming us. You heard her. Dead zone confirmed. Command will not be keeping us company this trip. I'm lonely already. Не хочу нажимать на Escape, потому что мало ли он вообще скипнет всю заставку. Shoot down attempts are likely, so keep your distance. Yes, sir. Let's stay focused. Watch your sectors. There's the communications outpost. Так, ну, во-первых, настройки, так, управление, чуть-чуть поднимать, поднять чувствительность. Так, дальше. В звуке, видишь, нету. Ну, в графике, само собой, тут и не должно быть ее. Так, в игре. Титры это не то, он вообще на сайт тебя кидает. Специальные возможности. А, вот. Все, включите. Извиняюсь, я специальные возможности не заходил. Сейчас проверим, если они... Сохрани. Если вы находитесь в команде или в игре, вы будете отключены от игры. Нет, стоп, ладно. Сохрани, пожалуйста. Но вообще в комментариях писали то, что там нифига не будет. Меня что, полностью на английский язык перекинул? Короче, тут не будет русских субтитров. К сожалению. Это очень странно и как-то вообще непонятно почему. Все, они включились? Ну, включились, ну, видишь, ну, короче, задница. Преобразование речи в текст. Транскрибировать голосовые сообщения в текстовой форме. Хорошо. Он будет это показывать? Let's go, Six. Не, это не к этому, это скорее, если ты в коопе играешь. Так, еще чуть-чуть надо поднять сенсу, вообще прям вообще капец. Вот и проверим сейчас, что же такое за Хэлла, да? Позади меня находится радар. На нем мы желтыми точками обозначены. Свои, то есть. Ага, персонаж устает. Быстро бегать. Ну, короче, мы идем по заданию, да, сейчас будем воевать. Мне кажется, сюжет не самое главное в этой игре. Но я могу ошибаться, потому что я не знаю, может быть, он тут вообще глубочайший, и ты мне об этом скажешь, а может быть и нет. Взорвется? Да. Ну, это какой-то глубокий ремастерит старой версии. Так, а фонарик есть? На N, может, нет? Пилотов-то нет. Погнали, мужики. И дама. Ну, я уже готов. Circle west and check it out. Noble team, you have permission to engage, but be selective. We don't need to telegraph. Можно? О! Петушары, блин, побежали. Я только что убил двух страусов. Серьезно, страусов? Я вам сказал за это, что это хорошая работа. Это было два напуганных страуса. Все-таки вы звери, а не люди. Ну, разрушаемость есть. А можно я чуть-чуть подниму... Знаешь что? Так, графика... Прям вот... Вот настолько. Потому что у тебя вообще темнее будет.
не говори. Фермеры, не фермеры, тетя, я слежу за тобой. Слышь, тетка? Тут можно стрелять в хороших людей. Короче, что-то убило их сына. И что-то чуть не убило их жену. Или его жену. Да бежим, бежим. А, у нас выдохся персонаж, если что, все, бежим еще. Быстро он устает. О, видишь, смотри. Да не, во-во-во-во. Ну и быстро восстанавливается. Опачки, а вот и пилоты. Да тут не только мертвые трупперы. Пошли, дальше. Погнали. Жогово-то начнется? Я ничего не вижу, но сейчас найду. Да вы ничего не увидите, если там будете стоять. Надо за мной идти, народ. Так, я какое-то движение пропустил. С кем контакт-то? О, блин, они меня догнали. Так, почему этот не мрет? А, нет, умирает все. Прицел красным не горел. Так, где мое ХП? Я понял. Вот я человек, привыкший... А, нет, здоровье само восстанавливается, замечательно. Или это вообще щит какой-то? Ну, пока что что-то хрен знает. После первой схватки не могу ничего сказать. Так, иди сюда. Кто? Кто с бочинками? Что это? А, блин, я думал, какой-то червь. Патроны улетают только в путь. Как в этом, как в Gears of War. Хорош. Так, сейчас оценим пистолет. Говно. А кто это вообще? Это местные жители? Может, они не злые? Может быть, просто нехрена было к ним на планету прилетать? Или мы на Земле? Кто в трабл? А, это типа бинокля. Я думал, я-то просчитывал, что это прицел. Он, видишь, он сам, я начинаю стрелять, он сам убирает. Так, не, ну петушар-то убивать нет смысла, страусов. Тихо. Фу ты, я уже подумал, какая-то ракетка летит. Щитами, да, собаки? Ты гля, какие живучие. А, без щитов быстро мрут. Патронов только. Меня очень... О, да ладно. Хорош! Ну-ка, а это что? Вот это хочу.
А, патрон он к ней не может подбирать. Ну ладно, бежим, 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 валим отсюда. Че, мне сюда? Кинули. Ладно, мне туда. Ну, если верить радару. Lieutenant, you're with me. А где он? А, отсюда, вон Картер. Иду, иду, иду. Я все-таки младший лейтенант. Еще мальчик-то молодой. Хотя мастер чиф. Пошли, пошли. А что ты в обход-то идешь? Мы и так дойдем. Чекпоинт. Прыгай. Да, ну пулеметчик, естественно, сюда, да. Держись только лучше. Если что, не забывай стрелять. Ой, как я это не люблю. Знаешь, чем она рулится? Она рулится мышкой. Едет на W, а рулится мышкой. Кто это придумал? Зачем? Это консольные корни? Ой, бляха-муха. Это максимально неудобно, что можно было придумать. Зачем? А, ладно. Переживем. Слушай, какой хороший у них плазмоган. Блин, перегревается только. Стой, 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 ворнинг, ворнинг. Отходим. Где, кто? До свидания. А, можно его быстро остудить. На R, хорошо. Так, здоровье падает. Вот это уже плохо. Так, где оружие этого козла? Это не его оружие, явно. О, хорош, 54 выстрела. А как хилиться? Нет? Не по Half-Life сделано? Это? Да, да. Так, нам куда? Мужики, просто обследовать территорию? Ну, давай ее обследуем, хорошо. Че это? We are killing us. Короче, они убили их и кого-то оставили умирать. Он говорит, почему они это сделали? Ну, потому что сволочи они инопланетные. Плевали они, говорят, на людей. И все. Так, мы едем дальше, да? Все, зачистили аванпост, едем дальше. Ну, давай, давай. Я, конечно, понимаю, что ты здоровяк, Джордж. У тебя пулемет там, но... Можем вообще не останавливаться, кстати. Как же это неудобно управлять поворотами мышкой. В поворотах мышкой. По-моему, где-то такое уже было. Это не первая игра. Ну, слушай, еле убивают их. Вот серьезно, они еле-еле убивают врагов. Давай смотреть, что тут есть. Эй. Тихо. Сейчас, главное щит ему снять. Бляха-муха. Щиты-то не вечные.
Так, на него... Кто это за уроды? You're attacked by Covenant forces. The Covenant is on reach. I repeat, the Covenant is on reach. The troopers? Let's move, Six. We gotta find the source of that. Так, а это что за оружие? Давай заценим. Don't we have more important things to do than round up strays? We don't leave people behind. You see those troopers? You let me know. Угу. Меня ста... I'm seeing possible friendly forces under attack, south of your position. Over. We're under attack. I repeat, Mayday. Mayday, 3 Charlie 6. We are under attack by the Covenant. I got wounded. Cannot hold this position. We need to find those troopers now. Ну, короче, мы ищем людей, своих мы не бросаем. Речь все об этом, то, что там кто-то на наших нападают и тому подобное. Ну все, тут уже все жмурики, пошли отсюда. Никакие клапана тут нет, перекрывать это все не нужно. Пошли, погнали. Что это? Ага, падающий корабль. А давай возьмем вот эту тачку. Хотя это то же самое, только в другом цвете. Ой, я не... Короче, я не могу к этому привыкнуть. К управлению мышкой. По-моему, это было... А не в Borderlands это было в первой части? Или в Rage первой? Короче, где-то это убожество уже было, и это, ну, максимально неудобная хрень. Все, все, нам сюда. Погнали. О, нифига себе. Грены зарешали. Что, кто, кого? Пососит, он говорит. Я бы не решался давать инопланетянину ничего пососать. Но он про пулю, правда. А, подкрепление. Чё-то вы поздно, мужики. Тихо. Да бери ты эту аптечку, твою-то мать. Так, это какой-то здоровяк, да? Чё-то нет, говно какое-то. Да пожалуйста, поменяй. Не, я лучше со своими побуду. Не буду я геройствовать так. Есть аптечка где-нибудь? Ну, наши-то компаньоны бесполезные. Ладно, и без аптечки справимся. Давай, в тыл. Все. Transport. LZ is clear. Moving for evac. Affirmative. Transport inbound. Evac to relay output. Да погнали. Бой. А. Ну конечно, да. Noble 2. Sit rep. Ну, пока что, если честно, экшон тут такой. Но я понимаю, что это на ремастере старой игры, но... Оно какое-то все очень устаревшее.
Тот же Doom, не, 2003 года вспоминается как-то поприкольней. Там был экшен построен. Как-то топорно все, дешево. Я не спорю с тем, что игра легенда, но... Может, сейчас разыграется как-то. Doom, вон, Far Cry мы проходили старый, да, шутан первый. Как-то там эти моменты были лучше построены. Half-Life, опять же. Где граната? Почему она не взрывается? Так, минус. Так, вот я могу патроны взять? Патронов-то нет нифига. Кто? Что-то как-то... Ладно, сейчас разберемся. Немножко странно, снайпа стреляет. Ой-ой-ой, все, я не хочу умирать, не надо, я не умру. Аптечка есть? Так, пока этот чел взламывает, надо держаться. А наши други-то, они вообще бессмертные? С патронами голяк такой. Интересно, а в этой игре есть прикол со снайперкой? Как в какой-нибудь GTA, допустим. Там же когда ты из снайпы стреляешь от бедра, то урон ниже, чем когда ты стреляешь от... Ну и через прицел. Все, жопа, умру! Держись. Все закрывает с ворота. Ой, очень вовремя. Иначе бы убили. Даже не высовывайся. Стой, все, ждем. Я не понял, откуда у меня патроны появились. Серьезно? Возьми, будь человеком. Так, не, ну мне это нравится оружие. Снайпа хороша. See a thing. Noble Six, turn on your night vision. Как включить night vision? Go easy. Как включить night vision? Noble Six. О. Search that body. Where's the rest of your unit? We got split. I don't think they. It sounded bad on the comms. Как видишь, субтитры right, английские. Stay put. Заставка. We'll get you a combat surgeon. Damn. Plasma damage. Found something. I'll take that, Six. Not your domain. I got a live one over here. Come on. Ачика. Не, меня не нен. Не, хочем бег. It's all right. Кирилл, we're not gonna hurt you. Джори, не. George. I got her. Keep still. Не. And I'll release you. Мег, ид ванак. Опачки, это босс? А, нет. Bad guy coming out.
Ты это дело брось, друг. Нас убивать нельзя. Дай шмальнуть. Да хрена с ним, стреляй. Negative four, stay on the entrance. Two, handle her. Five and six, clear the hole. Так, ну понеслась. Музыка уже добавляет. Музыка делает хорошо. Что случилось? Убили? Так, ну выходите. В смысле, где... Где моя снайпа-то? Нахрен мне эта... Ерунда нужна. Я, дайте я здорового положу быстро. Хорош. Так, мага положили. Так, положись, пожалуйста. Что это за нах? Так, минус. Угу, ну и нормалек. Тихо, тихо. Короче, он ваншотит мечом. Давай, сразу так грены. Блин, патроны. Почему он не берет патроны с этого? Сейчас побежит. Я его вижу. Тихо. Да какого хрена? Почему мне кажется, что меня моя же граната убила? Кто? Да кто? Не. Это Friendly Fire. Так, да ну, да иди ты в жопу. Я убегу. Да иди ты нахрен, вот, друг с пулеметом прикрывай. Он вообще сумасшедший пес. Все, лег. Он ваншотит. О, можно взять? Да ладно, вот это вот уже интересно. Так, ну у него есть заряд. Ну это вполне логично. How long?
question of my life. If the question is, when will the station be back online? 2 weeks, earliest. This is plasma damage. All major uplink components are fried. 2 minutes is too long. Which is why I'm splicing into the main overland bundle to get you a direct line to Colonel Holland. You're in my light, Commander. Find out what she knows. What's your name? Do you live around here? Ты зря шлем снял. I'm George. Shara. Shara? Se potrozumev. Your accent sounds familiar. Chopron? Tangari. Friend of yours? Father. Shine along. I'm sorry. Why would you be? Big man forgets what he is sometimes. She just lost her father. She needs a full psychiatric workup. She's not the only one. Lock it down, both of you. Get her on her feet. The body stays here. Thank you, sir. Signal. It's patchy, but it's there. I'll take it. Best not touch anything. You wouldn't want to ground this place. Getting you. What's your situation? Over. Colonel, this is Noble One. There are no rebels. The Covenant are on reach. Acknowledge? Come again, Noble One. Did you say Covenant? Affirmative. It's the Winter Contingency. May God help us all. Так, база СВР Меч. Мне очень не нравится то, что нет русских субтитров. Это прям вообще дичь. Это что, жалко? Вот перевели меню, но было жалко перевести текст с субтитрами. Microsoft, вы чё? Охренели? Короче, это наша база. 26 июля, на следующий день. Be advised, Kilo 3-3 and Kilo 3-4, your current LZ is too hot. Roger that. Dot, stand by to receive and respond. Yes, Commander. Coordinates received. Initiate immediate course correction. The Office of Naval Intelligence Sword Base is presently under siege from a Corvette-class Covenant vessel. Due to the sensitive nature of this facility, use of orbital rounds has been, for the moment, prohibited. Regrettably, my efforts to obtain relevant data on enemy forces have been unsuccessful. However, current defensive forces are insufficient. Oni has requested Team Noble's direct intervention to help secure Sword Base. All right, people. We're stuck with that ship for the time being. Let's focus on the hostile infantry. Give those troopers a hand. Cat 6, you're out here. George Emil, you're next. Get prepped. Let's move, Lieutenant! Ясно, давайте, в общем, на этом закончим. Если честно, я немножко разочарован. Может быть, дальше бы игра и раскочегарилась лично для меня, но есть, короче, некоторые факторы, которые меня от игры, ну, как-то отталкивают. В целом, как шутан, нормально, но не более того, я за вот эти вот сколько, 40 минут игры не увидел ничего легендарного, что меня бы могло, знаешь, вот прям вот цепануть. В отличие от того же Far Cry старого первого, да, Half-Life первого, Doom и так далее. Не знаю. Ну, я считаю, что я ничего не потерял, не поиграв в нее тогда, давным-давно. И, может быть, ничего не потеряю, не поиграв в нее сейчас. Ну, может быть, я ошибаюсь, и игра заслуживает еще какой-нибудь там серии, чтобы дальше раскочегариться. Но отсутствие тех же русских субтитров не то чтобы огорчает, оно немножко обижает. А так, как-то так, вот такое вот мнение. Спасибо, что смотрел. Не забывай поддержать видос лайком, подписываться на канал и ставить колокольчик, чтобы не пропустить выход нового видео. Также жду тебя в группе ВКонтакте, в своем инстаграме, ссылочки в описании. Всем спасибо за просмотр и пока-пока-пока.